Сейчас я вам покажу пузырьки на официальных видео космоса. Вот это официальный сайт. Вот, РусНАСА. Официальный сайт НАСА на русском языке. И вот есть видео такое, да, вот, ну, обычно скептики говорят, что все эти пузырьки там, да, ремни, это типа не с официальных сайтов, это какой-то там монтаж. Хотя там вот известные космонавты, которые в интернете можно найти, что это космонавты, ну, они все равно говорят, вот покажи мне ссылку, да, вот с официального сайта, чтобы увидеть пузырьки. Да запросто. Куча таких видео, вот. Смотрим. Поехали. Have a few more additional ingress opportunities, more opportunities to enter beam and deploy other sensors and equipment inside that are scheduled to take place again Tuesday and Wednesday. Each time after they enter, ну вот, вот не доказать. Whenever they're done with the activities, they will the hatch will be closed after entry. Не в открытом космосе пролетел пузырек, взявшийся ниоткуда. И это официальный сайт. After these next two opportunities on Tuesday and Wednesday, there's no timetable for another entrance into Beam. After Wednesday, project manager of Beam, Rajiv Dasgupta, estimates about six to the next 2 days. They have a few more additional ingress opportunities, more opportunities to enter Beam and deploy other sensors and equipment inside that are scheduled to take place again. Еще раз смотрим, откуда вот сейчас он возьмется. Over the next 2 days, they have a few more additional ingress opportunities, more опportunities to enter Beam and deploy other sensors and equipment inside that are scheduled to take place again on Tuesday and Wednesday. Each time after they enter, whenever they're done with the activities, they will the hatch will be closed after each entry inside that are scheduled to take place again Tuesday and Wednesday. Вон, each видели? Time after they stay and Wednesday. Each time after they enter, deploy other sensors and equipment inside that are scheduled to take place again Tuesday and Wednesday. Each time after they enter, whenever they're done with the activities, they will the hatch will be closed after each entry. Вот сейчас будет, смотрите. After these next time, after they enter, whenever they're done with the activities, the hatch will be closed after each entry. Видите, трясанулось, появилось, вот сейчас нормально записалось. After the. А вот тут смотрите, сейчас вообще каскад из пузырьков будет. Ой, ну не виснет, да. О, видели? Вот она. Что это? Прям вот, ну что это такое? Давайте еще раз. Секунду. Try backwards. А этот я на рынке. Да, кого-то еще и стоял здесь. Он на 16. Видели, прям вот, ну. Как будто вот он и опять там. Так, надо вверх. То есть видно, что как будто это другой фон, да, вот. А какой-то фон там есть, вот это вот. Все. Видите, все это оборудование, это подставленное просто. Они где-то вот под водой, да, вот, и фон этот тут остался как-то, вот они его не убрали. То есть, ну, не может это так вот, какие-то помехи, да. Это видео Live on Station, канал NASA Джонсон. А вот еще одно видео. Station Tower Harmony Tranquility Unity. Тоже с того же канала. На так. Сейчас вот тут тоже что-то будет. One sleep station. This one's another. Right here. Блин, вот он.
На 1.55. Вот тут смотрите, сейчас все получится. Вот сейчас. Блять, вот она перескакивает и все. Именно в этом месте. Смотри, как будто. Еще раз. 1.55. And just for reference, that's one sleep station. This one's another. Right here. There's one on the ceiling, if you want to call it. Another. О, видели? Right here. Вот она меня прыгает, вот после как она говорит another, там ceiling, if you want to call it. Трясется прямо. Right here. Ай, блин. Сейчас еще раз давайте. 1.55. This one's another. Нет, не видно. Right here. Так, скачал это видео. Думаю, сейчас должно все нормально получиться. Ну, либо сами найдите это видео по названию и посмотрите, если у меня сейчас не получится. Ну, не такой у меня мощный ноутбук, что-то виснет. Сейчас посмотрим. And just for reference, that's one sleep station. This one's another. Right here. That's one sleep station. This one's another. Right here. Сейчас не видно. That's one sleep station. This one's another. Right here. There's one on the. Сейчас буду на паузу поставил. Сейчас будем по кадрам двигать. Сейчас. Вот тут сейчас смотрите. Так, вы куда? На этот, на контейнер один, да? Ну пока запор уже. Да мне не видно пока. Да, лицо давай, да, все, все, все. Чё-то нету, блин. Так, ему этот. Извиняюсь за. Вот она, черненькая, смотрите сейчас. Вот она пошла, пошла, пошла. Олег, у нас просто. Так, ну а сейчас вот. To your toothbrush, two. If you can see it, I'll have вот some water come out. Water is pretty neat. Еще раз. Up in space. I'll have some water come out. Sticks to your toothbrush. То есть это не паста, паста она. То есть это видно где-то на другом фоне. Я тебе сейчас отапки его поставишь, куда опять карабин дашь и где второй. А можешь на свой, тогда получится у нас уже в автомате будут два до этих. Так а зачем? Я тебе сразу же тебе поставил. Ну давай, давай. Дал... Хорошо, ну сейчас давай, сейчас. В общем, я не пойму, вроде как бы отсюда вылетают пузырьки, да? Но одни, смотрите, резко вниз летят, да? Все, и они прозрачны становятся. Вот, даже на черном фоне. Резко вниз, а другие как бы в воздухе остаются и приобретают такой четкий вид. Вот они, видите, что-то пузырек или. Если это вылез вот из этой упаковки, то почему не остался как эти, а приобрел какой-то как на другом, как будто другой фон. А вот смотрите, тут вообще просто. But it tastes a little gross. Опа. Видите, давайте еще раз. You can just spit it. But it tastes a little gross. Еще раз. But it tastes a little gross. But it tastes a little. Swallow it, and it's sort of like mouthwash. But it tastes a little. Так, поехали. Так, он с твоей стороны зависит. Вот они, да? Резко как. То есть это не может быть опять вот. Нет, пузырьки из тюбика, они же. На месте остаются, так медленно летает, ну как вот. А тут смотри, что это такое? Как ракета пролетела. But it tastes a little gross. But it.
instructions. Brush your teeth. So a lot of people ask about what do you do with the toothpaste after you brush your teeth. And that's just by. То есть вот она, да, вот видно, не летает. And that's just by surface tension. Слушай, стюбика, а там прямо она шу, так. And then you can drink it. So a lot of people ask about what do you do with the toothpaste after you brush your teeth. And it smells a little bit, so I'm closing it up. And that's of course for number two. And this guy right here is for number one. So they're sort of two slightly separate functions, but you can do a little, essentially both, by hanging on right here and doing number one and number two. I might add it's color-coded, so you really don't get it mixed up, which is nice. This. Так, а теперь смотрите еще одна вещь. Сейчас вот тут ничего нету, потом, видите, тут ничего нету. Сейчас тут появятся частицы. Два. Вот она появилась из ниоткуда. It has a lot of storage, as you can see. It has a lot of storage, as you can see. And this was the very first. It is like the Russians' PMM. It has a lot of storage, as you can see. Has a lot of storage, as you. And this was the very first. It is like the Russians' PMM. It has a lot of storage, as you can see. Так, и последнее видео, которое я хотел показать с пузырьками, это вот выход в открытый космос, полное видео. 6 часов, вот они, вот смотрим, на 5.36, 5.36, 58. Смотрим. Вот он. Че это было? Так, а вот здесь мы сейчас вообще какой-то звездопад увидим. Смотрите, что там прямо аж вообще. Что это? Метеоритный дождь? Ой, видите, пузырьки были опять. Ой, он еще пролетел. Просто вообще тьма. Сейчас вообще будет тоже фейерверк из пузырьков. Какая-то лампа там светит, непонятно. Вот сейчас смотрите. О, они полетели, полетели. Что это там летает? Так, ой-ой-ой. Че это за лохотрон, а? Вот он уже тут 6 часов держится за вот этот крепление, прикрепит, открепит, возьмется за ручку и вот так вот это, сидит там в космосе. Так, опять что-то, видишь, крепление вот опять его поправил. Что он там делает? Опять взялся, держится. Он опять поправил. Зачем он ее поправляет? Чем он там занимается? Ну что это за клоунада, а? Он работает, какую-то миссию выполняет. Опять он докопался до этого крепления. Вот 6 часов вот так вот он крепление это трогает. Проводки то засунет, то высунет. Да. Ну пьяный, наверное. Кто-нибудь может вообще объяснить, что он там делает? Или что, пьяный точно. Не может понять. О, отцепил его. Сейчас опять прицепит. Вообще бросил его нахрен. И опять взялся за поручни. О, сейчас до этого докопался.
Не дают. Длинный, но не дают далеко. Опять за другие перехватываются. Сейчас я пойду сразу к этому. Щепец. К одному люку. Тайна какая-то. Чем они там занимаются? А сейчас полетит, что-то оторвалось. О, а, вот. Какая-то сейчас, бирка звонок, поплыла. Стой. Ты как раз звонок идет, все, все фало.